Итак, ребят, для камина нам потребовалось 7 листов пенопласта, клей Момент Универсал, клей ПВА, только гораздо больше, чем вот этот тюбик вы видите. Ну и рулетки, ножи канцелярские, карандаши, картон и еще краска белая, акриловая, матовая. Дальше, ребят, мы по шаблону вырезаем одинаковые кирпичики. Размер кирпичиков смотрите сами, чтобы подходил под ваш камин. Вырезаем как можно больше. Картон должен быть не сильно толстым, но в то же время объемным. И обклеиваем клеем, который подойдет и для пенопласта, и для картона. Смотрите в описании клея. Весь камин, чередуя целый кирпичик половинки. По принципу, как и выкладываются кирпичи. Что будем с этим делать дальше, потом увидите. А тем временем, пока я клею кирпичики, Паша готовит имитацию огня, декоративные угли. 3 патрона, вилка, провода и лампочки такие волшебные, смотри какие. Они горят прикольно. Купили в ленте. Переливаются, вспыхивают. Сколько стоит? 70 рублей. 70 рублей лампочка. Патроны сделать туда, внутрь вырезать, вставить, провода туда вытащить. А лампочки вкрутить сюда, чтобы лампочки были просто торчали из этой фигни. Лампочки будут торчать, и мы сверху вот так вот будем класть бревна или ветки какие-то, и внутри веток будут гореть лампочки. Как в сказке придет Новый год, миллионы огней на елках зажжет. Я вижу всех старых друзей, сегодня мы вместе, Мы желаем любви в Новый год, знаем, счастье придет и нам повезет. Ребят, ну что, смотрите, кирпичиками я все обклеила. Сейчас покажу вам поближе. Вот так. Ну, примерно вы поняли, да, систему? Самое главное вымерить, чтобы кирпичики ложились ровненько, потому что, допустим, внутри у меня получились кирпичики шире, чем вот здесь. И все. Они получились выпуклыми. И сейчас мы все это дело будем обклеивать самыми обычными салфетками. Вот такие вот самые дешевые салфетки, желательно, чтобы они были рельефные, вот такие. И разворачивается салфетка, клей ПВА, разбавляется с водой. Не знаю, по поводу соотношения потом позже, если что, напишу, отметку сделаю. И просто обклеиваются все кирпичики белыми салфетками. Да, будут надписи эти просвечиваться, но потом все это закрасится обычной краской, поэтому на это пока обращать внимание не стоит. Все, обклеили, дали высохнуть. Лучше на следующий день берем вот такую краску, эмаль акриловая, матовая, белая, и просто закрашиваем полностью весь камин, чтобы перекрыть все надписи, просто чтобы сделать его однородным, однотонным, вот таким вот красивеньким, беленьким. Красим столько слоев, пока не понравится. Ребят, смотрите, для того, чтобы сделать бревнышки в камин, Паша из строительной пены сделал вот такие вот кусочки.
Значит, сейчас нужно будет их обклеить бумагой с помощью ПВА. Вот у нас тут клей ПВА. И после этого покрасить красной краской с черным, ну, чтобы было похоже на угольки. Такси, ну как котята, мурлыкали у ног, а я в мобильном слышу длинный гудок. А что сказать, не знаю точно, может, тебя я люблю, а снег идет по щекам мне, бьет, болею очень, температура, стою и жду тебя, как дура. Все, смотрите, после этого Паша внутри этого бревнышка вырезал полость прям глубоко, почти до бумаги, для того, чтобы, вставив гирлянды, это бревнышко просвечивалось. Вот. Снежинки